Вот этот рыжий козел пьет из моего аквариума. А я думаю, что мне так быстро... Вот... Да ты хоть ряску не жри, идиот. Дебил шерстяной. Бля, еще с таким лицом... Типа... Выпить всех твоих рыбок. А я думаю... Да, он еще и ляпает, я еще и протираю из-за него потом. А я потом думаю, что у меня ряска быстро так уходит, ряска вода быстро так уходит. Они он тут с кентами, небось, попивает по вечерам. Ага, нас их 4. Здорово. Передавай привет. Ты попадешь в интернет. Скажи, папка, я там уже был.